почти 3 уже. Где дело? Делаю я только у Адельки, она в Марьино работает. Делаю только у нее. Я ее уже знаю 2 года, она меня все уламывала, и вот наконец-то уломала. Ну, я сама к этому пришла, вот буду еще вот это вот убирать, вот этот вот лоб. Морщинистый. Сынок, хорошо. Сейчас вот в садике, уже стою возле садика, жду, когда у них начнется ужин. Я всегда почему-то рано приезжаю, чтобы он покушал, да? Чтобы он покушал и поедем домой. Ау. Вы, у меня реально глаза устали, я что-то половину. Не на Братиславской. Так. Нет, господи, что ж там за улица-то? По-моему, раньше она... Хотя нет, она там не работала. Короче, я не помню, что там за улица. Белореченская, во. К логопеду нет, с ним в садике работает логопед. Что, Дерябина мутит с Вегасом? Ну, собирает, видать, на Лас-Вегас, я не знаю. С Глебом общаюсь. Ринопластику я не делала. Хотя, я говорю, ходила к лору, мне по показаниям нужно сделать, но мне лечебную, как бы она не меняет форму. Мне нужно пазухи сужать, по-моему, мне сказали, и перегородку равнять. Но я еще не делала ничего. Это Братиславская. А, ну, я не разбираю уже особо. Глеб помогает, да. Господи, привет, Шкура. Ну, привет, Шкура, очень приятно. Так, сейчас я тут всяких уродов поудаляю с чата. 5 раз фуфурина. Да. Это 2 раза человека за сыном приезжают. Утром я такая вообще просто жесть. Мне кажется, меня вечером родители не узнают. Потому что мы встаем, я умываюсь, вот такая дуля на башке 3-дневная, пердунки, кофта, и еду его в сад отвозить. Потом уже приезжаю там, и вот к вечеру уже красотка. Блокирую таких. Сейчас я буду их всех блокировать. Всех в Нарнию. Что ты там пьешь? Я ничего не пью. Уколы стоят тоже по-разному, в зависимости, что за препарат. Не страшно все лицо перекраивать, а никто все лицо и не перекраивает. Это не хирургические операции, мне ничего не вырезают, не удаляют, не меняют и так далее и тому подобное. Да господи, вы что, сколько шкур-то тут появилось? Шкура. Год процедура, как морщин, не знаешь. Говорю, все индивидуально. Ты можешь сделать их там 3 раза, эти процедуры, и тебе хватит. А вообще меня тут тоже бабы просто с ума сводят. Не страшно все лицо перекраивать. А то, что косметология, 21 век не смущает, да, никого, что люди уже давно этим занимаются и это делают. И где-то подколят, где-то там морщинки заполнят, где-то ботокс себе сделают в лоб, чтобы убрать, ну, как бы... Не, ну, можно, конечно, наслаждаться естественным процессом старения и в 40 быть как кирзовый сапог. У меня, например, плохая кожа, и я уверена, что в 40 у меня будут вообще жесткие проблемы. Я не замужем. Диета моя хорошо, я так скажу, килограмм... 1,5 килограмма у меня ушло за первые 3 дня. Вот. И еще килограмм. Работать хочу. Они тебе завидуют. Да, чему? А что, ну, чему завидуют-то, я не понимаю. Я же такой же обычный человек, вроде бы. Ничего такого у меня нет. Реснички мои. Ну вот я перед Новым годом хочу нарастить реснички. Они жабы либо сучки.
Так, сейчас я... Тра-тутушки, тра-та-та. Так, читаю вопросы. Стоп, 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 стоп. Диета, это не диета, это чистка. Чистка организма. Сад у нас горница-узорница называется, на Радужной 17. С выигранной квартирой еще ничего. Обещали в декабре. Ну вот, надо уже, в принципе, можно уже позвонить, спросить, квартира будет, нет. Ну, мне кажется, нет, еще не будет. Застройщик, мне кажется, не даст ее. Привет из Дагестана. Глеб, да, Глеб помогает. Накачала губки. Я уже давно их делала. Про чистку что рассказать? Чистка это тоже такое индивидуальное, вам ее должен, ну, либо вы сами, если в этом подкованы, в интернете можно посмотреть, а так ее, конечно, лучше, чтобы составлял профессиональный диетолог. У меня, например, одни овощи некрахмалистые, кефир, отруби, орешки и 2 яичных белка. Вот. По поводу говорит сын, не говорит, то, что вот малыш ленится. У меня дома тоже ленился, он может там какое-то слово сказать, и все, и замолчать. Зато в саду он так разболтался, ну, потому что дети болтают вокруг, и он разболтался, и кушать стал сам. И то есть, если у нас с едой проблемы тоже были, дома не накормить, а сейчас он режим уже вырабатывается, поэтому сад это вообще тема. Брас, когда планирую, ну, может быть, ближе к лету. В саду утренник у нас уже 14-го будет, не знаю, почему так рано. Костюм, у нас нет костюма, он у меня пойдет в брюках, в рубашечке, в галстуке или в бабочке, в пиджачке. Ну, короче, такой по классике. Потому что костюмы, сколько я не видела, они все уродские, мне ни один не понравился, либо какие-то стандартные, которых, я уверена, будет полный сад костюмов. Ну, короче, я решила, что по классике. Истерики сына, какой подход? Ну, бывает молчу, бывает, конечно, если меня, ну, бывает, конечно, стреляет прям. Ну, как бы надо стараться разговаривать. И мы стараемся разговаривать. Я: Миша, ты что, с мамой хочешь поругаться? Нет! Говорю, а что тогда происходит? Нет! Давай не будем ругаться, давай, говорю, давай мириться, давай. Ну, как-то так. Иногда бывает, говорю, все, иди в комнату плачь, пока не поплачешь, не выйдешь. И все, он идет в комнату, орет там минут 5, потом успокаивается. Хочешь еще ребенка? Ну, сейчас нет. К НЛ, да не знаю, как-то ровно отношусь. Ну, там, говорят, люди бабки зарабатывают неплохие. Я все... Меня туда много кто звал, но я все чуть не решусь. Иркутску привет. Что пьешь там? Да где ж я пью, господи? Где вы видите? А, вот про это. Это сок. Ой, сок, господи, Red Bull. Бу на работе. Скажи свой адрес дома. Не скажу. В Уфе была. С Дом 2 с кем-то общаюсь. Да ну как? Ну, с Барзиком нет, общаюсь. С Дерябиной, с Эллой, с Русланой. С Сашкой Артемовой недавно общались. Не очень много народу. Элла и Игорь вместе, ну, не знаю, если честно. О, Ольга, привет. Привет. Тебе идет роза, да. Я тоже. Хотя раньше терпеть не могла розовый. Ну, это даже у меня не розовый, он такой, какой-то вот чайная роза, что ли, этот цвет называется. От сада до дома я еду 2 минуты. Короче, быстро. Привет из Долгопрудного.
В норе была уже давно. О, вот какая. Дом 2? Не смотрю. Ну, если только телевизор играет, и, ну, бывает, попадаю, конечно, на Дом 2. Но последний раз попадала, как Сашка Черной Ёсь убила. Это, конечно, трэш. Из-за чего у тебя дефект речи? А у меня дефект речи? Как с парковкой дома? Никак, вы не поверите, никак. Машину возле подъезда я ставлю только утром, потому что уже даже днем все занято. И вот сейчас я поеду, я ехала, уже ни одного места нет свободного. Сейчас опять день в жопе мира парковать и тащиться. В Усть-Илимске не была. В Чите тоже не была. Паркуются люди паркуются. Я не жалею, что участвовала в Доме 2. Нормально все. Машина моя, да, я ж вот купила в августе. Ужин у нас в 6:20, по-моему. Ну, в 6:15, в 6:20 они садятся. Они просто до этого гуляют, приходят, там тра-та-та и ужин. Думаешь покупать квартиру? Ну, конечно, хотелось бы, но тут только ипотека в помощь, потому что миллионов 10, 7-10 миллионов, это, я не знаю, всю жизнь надо их копить, наверное, на квартиру. А квартиру я как минимум 3 хочу. Что за песня? Очень классно. Это очень старая песня Басты «Темная ночь». Что за машина? Hyundai 30. Мишу укладываю, включаю ему звездочки. И говорю, будем слушать сказку? Да. Раньше ему читала, сейчас аудиосказки его впирают. Я ему включаю аудиосказку. 2 или 3. И все, и ухожу. Он спит. У нас он же день забирает. Но у нас сад до 7 работает. Они как раз кушают и потихоньку вот люди ходят, забирают детей. Я получила квартиру, да. Но я получила ее, во-первых, студию, во-вторых, маленькую. В-третьих, я еще ее не получила, потому что мне еще ее никто не отдал. В любом случае надо расширяться, и нужна квартира больше. Дык вали на Дом 2, там платить будут. Дык не хочу валить на Дом 2. На 3 7 лямов не хватит. Ну, я образно же говорю. И почему? Сейчас и за 7 лямов можно 3 купить. Смотря какой район, конечно. Смотря где. Я ж не собираюсь прямо на Красной площади квартиру себе брать. Почему пешком до сада не ходишь? Потому что я ленивая жопа. Ладно, шучу. Ну, во-первых, пешком долговато будет, это стопудово. Это на машине там 2-3 минутки шика, пешком, ну это прилично мне пройти надо, потом обратно идти с Михой, вообще неохота, что такая погода. Снег мне в харю, хочется сказать, вот. А так я просто сегодня в карусели ездила. Ты больная? Нет, я здоровая. Кому она там нужна? Ну, не тебе, как говорится, уж точно. Сколько квартиру снимаешь? Год. Дерябина скинула 100 на Лас-Вегас. Сама машину копила за 8 месяцев, накопила на машину. И все бабки потратила. А Кузнецов получил квартиру? Без понятия вообще. Кушать, конечно, готовлю. Как без этого тоже мы Святым Духом, думаете, питаемся? Ты знаешь, где Усть-Илимск? Конечно, знаю, я же с Братска. А это очень даже недалеко. У тебя что, батарея садится? Тра-та-та. Нет. Не садится, кстати, у меня батарея. А вот это, кстати, у меня батарея. А вот у меня 10%, можно на зарядочку впихнуть уже. Сдавайте квартиру и новую купите. Ну, как вариант, конечно.
По поводу телефона, еще нет, не продать, что забыла про него. Не продала еще. А квартира в районе Переделкина, понравился район? Нет, у меня не Переделкино, у меня град Московский, ну я снимаю. А вообще моя квартира в Зеленограде. С парнем живу, да. Я с Устилимска, ты там была? Нет, не была ни разу. Мишаня уже вообще стал болтать просто отлично. Умничка, сегодня смотрела «Мама Фифа», а ребенок. А у Лбу нет квартиры и машины. У Лбу есть машина, вот он недавно купил тоже, сколько, 2-3 месяца назад. Квартиры, конечно же, нет. Вторую лялю? Не знаю даже. Да вообще не люблю загадывать насчет детей. Но сейчас точно не планирую. Сейчас точно не планирую. И не буду, наверное, планировать в ближайшие лет 5. Вот сейчас мне в директ пишут: ты же сказала, не продала телефон. А, ты же сказала, продала телефон, а сама не продала. Знаете, мне в день насчет телефона человек 50 его хотели купить, и, конечно, я отвечала, продала, а потом эти люди сливаются, ой, простите, не продала. Почему с Глебом расстались? Ну, вот так вот вышло. С Дерябиной, конечно, общаюсь. Сколько время? 6:20. Тратан, сколько мне лет? 24. Что у тебя там все знали, похоже на батарею? Что на батарею похоже? Ничего не было. В Зеленограде почему не живу? Потому что нет квартиры. Да, я живу с мужчиной. Я уже это не скрываю. Привет, расфуфыренная. Да, такая. Куртка из H&M, да. Сынок в саду. Где НГ собираешься праздновать? Еще вообще не знаю где. Ну, где-то дома, конечно, в домашней атмосфере, обстановочке. Но где и с кем вообще не знаю еще. Как всегда, все решится 31 декабря. Сохраню эфир. Садик коммерческий, да, 27 тысяч, но в тот месяц я заплатила 25, у нас тут перерасчет небольшой был. Я по образованию специалист по рекламе и пиару. С каждым годом сложнее рожать. Ну, даже если сложнее, это не значит, что нужно сейчас мне отстреляться, родить 7 по лавкам и сидеть последний фиг без соли догрызать. Не грызать. Нет своей квартиры, нет такой хорошей основной работы, какие могут быть дети. Нет, я не хочу так. Второго только уже, когда будешь прям уверенно стоять на ногах. Ну, тяжело рожать, ничего страшного. Первый раз родила, тоже было очень тяжело. Одни схватки, блин, долбаные, 2 суток чего стоили. Свадьба будет. Нашу свадьбу даже не думаю еще. Сама рожала. Сама. Сад с 8 утра до 7 вечера. Я выиграла квартиру, да, уже 2 года назад, но мне ее не отдали. Ну, как бы она вроде есть, ее строят, еще раз говорю, она, ну, дом строится, поэтому квартиры как таковой у меня нет еще. Второго легче по-любому. Ну, кому как. У меня резус отрицательный.
У меня резус-конфликт был с Мишкой, ну, с первой, господи, болезнь. Первая беременность легче проходит, а вот вторая, третья, например, у меня, ну, тяжелые, потому что резус-конфликт. У меня кровь отрицательная. У каждого своя роль, свои комиксы. Чем нарожать и потом существовать. Не успела прочитать. Короче, ну суть в том, что да, зачем нарожать 7 по лавкам, а потом выживать вообще в этом суровом мире. Тут вот одного бы на ноги поставить, а универ сколько стоит? Ё-моё, уже можно сейчас начинать копить ему на универ. Вот. Ответьте в директ. Сейчас я сына заберу с садика, приеду домой и отвечу всем в директ. Суки, что, не отдали-то квартиру? Ну, документы у меня есть, вроде как на нее. Я не особо не подкована. Но документы есть, но квартира строится. Как построится, уже тогда и будем решать, получу я ее, не получу, когда получу. Так, если у мужчины тоже будет минус, то конфликта не будет. Ну, это понятно, у Глеба был плюс, у нас был резус-конфликт. У Жени тоже плюс, значит, будет резус-конфликт. А при резус-конфликте он сколько случаев, что и выкидыши, и мертвый плод, и, господи, прости, что там только не бывает. При этом резус-конфликте, поэтому, конечно, страшно. Лошадиная сила, ну, все говорят, помогает. Но я как-то мыла ей голову. Но у меня такие волосы противные, к чему привыкли, то и любят. Поэтому мне не пошло. Вторая беременность прошла легко. Но вот я говорю, у всех по-разному. Кто-то рассказывает такие истории, что при этом отрицательном резусе такая жесть творится. А у кого-то вот даже вторую рожают, ну, до второго ребенка, третьего рожают ребенка, и как бы нормально. Деток собираю потихоньку. Что на дом 2 не хочешь? Ну, у меня ребенок есть. Я же не оставлю его дома, там, с мамой, с папой. Я на дом 2. Мама мне скажет, ты что, охренела, что ли? Пошла в задницу, сиди с ребенком. Резко это. Что резко это? Глеб помогает ребенку. С парнем живем. Малого забираешь? Да. А ты там что, смену пашешь? Этот Бахадач. Почему у Бородиной не было открыть салон? Наверное, потому что я не общаюсь с Бородиной. Как она как человек? Бородина хорошая. Да и Бузова хорошая. Бузова простая такая вот вся, легкая, открытая, верит в любовь. Ну, по крайней мере, при мне еще так было. Не знаю, что там у нее после развода как. А Бородина, она такая серьезная, даст дельный совет. Ну, как бы, мне обе нравились. Как с парковкой дома? Парковки нет, мест нет. Ответь директ. Сейчас отвечу. Сына с садика заберу и отвечу. Мише очень нравится в саду, он просто в восторге. Рано родила сама, говорит, что не хочешь еще рано второго. Так вот именно что. Я уже одного родила, да, ему уже 3 года почти, мне 24. А зачем мне сейчас еще рожать, еще рожать и еще рожать? Да, первого рано, ну и то, не знаю, меня мама тоже в 21 родила, я не считаю, что это рано. Ну, как бы кому как, конечно, но... Второго я не собираюсь точно рожать. Чтобы, говорю, сидеть и последний хер без соли догрызать. Я не хочу так. Хренушки, я же после суток, а ты что, чистишься? Чищусь еще, да. Были растяжки после родов? Да, вообще ужасные просто. У меня все ляжки в растяжках. Вот где я сделала себе татуировки, у меня там все было в растяжках, в мясо вообще. Все бока были в растяжках, все сиськи. Но
Это все со временем уходит, ну, они светлеют, там, тра-та-та. Короче, в 90% растяжек я закрыла татуировками. Мне 21 год, у меня 2 сына, ну, поздравляю. 2 сына в 21 год. Ну, я говорю, я не хочу. Если у вас есть хорошая работа, хороший муж с хорошей работой, много денег, то можно хоть 10 родить и ни в чем себе не отказывать. А я, например, так не хочу, что вот родить просто потому, что надо братика, или надо сестричку, или ой, нужны погодки, так будет легче. Лучше сразу отстреляться. Да пофиг вообще. Ну, надо будет, рожу и в 30. По крайней мере, когда у меня уже все будет, у моего сына будет все, у меня будет все. Еще раз так сделаешь, удалишь мой номер. Как? Как я сделала? Оля, ты просто маленькая дурочка. Почему? Есть знакомая, которая 24 года, у нее 3 детей, у меня 0. Ну вот, я же говорю, у всех дети по-разному, но мне одного вообще вполне хватает. Ну не забывай.